Кто-то нам звонит сразу через минуту. Hello. Hello. Welcome. Thank you. You have no problem here? No problem. There is here тапки. Tapki. Okay, I will look. I will speak my chef. If Uh-huh. you have, I will bring you. Okay. Anything Thank you. else? No, no. Two persons here? Yes, two person. Welcome. Thank you. Он сказал, что он сейчас уточнит у менеджера, есть ли у них тапки. Так. Мгм. Oh, thank you so much. Да, супер. No, no, no. Кристина, мы забыли тапки! Так что, обязательно, кстати, вам лайфхак. Если даже нет тапочек, если нет халатов, то вот у этого хаускипера, уборщика мальчика, который здесь вот ходит, убирает ваш номер, можно заказать, спросить, и, ну, наверное, 99%, что они у вас будут. А вы пользуетесь таким лайфхаком?